Просыпается ветер, он еще где-то там за горами, и все выглядит так, будто нам не грозит ничего. Он еще молодой, он покуда не властен над нами, только ветви деревьев чутко ловят дыхание его. Приближается ветер, и деревья полягут, как травы. Вам его не купить, нет на свете того серебра. Он сметет всех подряд, тех, что правы, и тех, что неправы, потому что природа не знает ни зла, ни добра. Поднимается ветер, и уже ничего не поправить. Лишь считать, сколько нам остается безветренных дней. Ветер не осудить, не сломить, не убить, не возглавить. Он теперь с каждым днем, с каждым часом будет дуть все сильнее. Отпустила земля, закружили столбы километры. Снова кончился век, и от этого стало легко. А по небу страны все летят, унесенные ветром далеко.